Сегодня опять выходной. Решил протопить каминчик, чтобы долго спичками не мучиться. Значит, я решил горелочкой быстренько растопить. Посмотрим, как это получится у нас. А то спичками, когда протапливаешь, оно немножко дымит. Сейчас будем пробовать. Добавляем газку. Пошел процесс. Прогреваем немножечко дымоход. Прогреваем дымоход. Пару минут прогреваем дымоход, чтобы немножко нагрелась труба. Значит, я расположил дрова, снизу положил крупные, потом немножко картона, немножко бумаги, потом сверху еще крупнее, сверху самые мелкие. Сейчас разжигаем сверху, разжигаем с мелких дров, посмотрим, как оно у нас пойдет, процесс. Вроде бы уже дымоход должен прогреться. Поехали. Верх вроде начал гореть, теперь немножечко разжигаем бумагу. Вот начало трещать, процесс пошел. Я думаю, все, горелочку можно выключать. Очень удобная вещь для растапливания каминчиков и печек. Так, сейчас чуть подгорит. И закрываем дверку. Поддувало чуть приоткрыто. Все, тяга пошла. Слушаем радио. Топим каминчик. Вот процесс пошел. Только на радио 7. This fade alarm was like poison right from the start, like light and dark, worlds apart. This fade alarm was like poison right from the start. We were like loaded guns, sacrificed our lives. We were like love undone, craving to intertwine. Fatal touch, final thrill, love was bound to keep. October and April, like hate and love, worlds apart. This fatal love was like poison right from the start, like light and dark, worlds apart. Спасибо за просмотр. Кого заинтересовали мои ролики, подписывайтесь, значит, на меня в YouTube. Буду очень рад. Значит, ник мой Юрий Воробей. Я, значит, так, есть я еще в Одноклассниках. В Одноклассниках у меня своя группа. Горы Адыгеи, Автотуры 01. Есть я еще ВКонтакте. Там у меня своя страничка. Ну, там я как Юрий Воробей. Заходите в гости, вступайте в группу. Значит, чем я занимаюсь, я уже говорил. Ну, повторю еще. Значит, я занимаюсь поездки межгород,
из Майкопа, значит. Автомобиль у меня Nissan Note, свеженький довольно-таки, я за ним слежу, аккуратненько, все чистенько в салоне. Людей вожу в горы, на экскурсии. Значит, самые востребованные маршруты, это, значит, горы Адыгеи, это монастырь, водопады Руфагба, плата Лаганаки, значит, водопады Руфагба, я уже сказал. Значит, Лаганаки, пещера Нежная, пещера Азирская. Также очень красивые места. Яворовая поляна, это в Узрипле. Партизанская поляна, там, значит, не доезжая до нее есть. Значит, Гуамское ущелье, очень красивое место, да, где ездит паровозик. И Мизмай, Карлиная полка. Вот в эти маршруты я все катаю людей. Э, Очень много я людей свозил в этом году. Ролики, значит, я буду потихонечку размещать. У меня есть материал, потихонечку ролики буду размещать. Так что, если кому интересно, подписывайтесь в YouTube и потихонечку ждите ролики. Я буду потихонечку их монтировать и выкладывать. Все, всем пока. Спасибо, что уделили мне время. Спасибо за просмотр. Пока.